Цыпленок. Жил на свете цыпленок. Он был маленький, вот такой. Но он думал, что он очень большой и важно задирал голову. Вот так. И была у него мама. Мама его очень любила. Мама была вот такая. Мама кормила его червяками. И были эти червяки вот такие. Как-то раз налетел на маму черный кот и погнал ее прочь со двора. И был черный кот вот такой. Цыпленок остался у забора один. Вдруг он видит, взлетел на забор красивый большой петух, затянул шею вот так. И во все горло закричал «Кукареку!» и важно посмотрел по сторонам. «Я ли не удалец? Я ли не молодец?» Цыпленку это очень понравилось. Он тоже вытянул шею вот так. И что было силы, запищал «пи-пи-пи-пи-пи». «Я тоже удалец, я тоже молодец!» Но споткнулся и шлепнулся в лужу. Вот так. В луже сидела лягушка. Она увидала его и засмеялась. «Ха-ха-ха-ха-ха! Далеко тебе до петуха!» А бела лягушка вот такая. Тут к цыпленку подбежала мама. Она пожалела и приласкала его. Вот так.